появился скрип, и причем при вывороте в основном налево. Направо как бы мало, а вот налево какая-то такая хрень. Сейчас будем разбираться. Привет, народ! Кто заказывал сервис у Удюхи, пожалуйста. Вот сегодня у меня скрипят пружины. Будем этот вопрос решать. Я не знаю, при повороте руля пружины стали скрипеть. Именно с одной стороны, с водительской получается. До этого иногда появлялся этот звук, но понемножку. А сегодня прям как она заорала, завещала, аж стыдно стало руль крутить. До Гуру тоже на днях доберусь. Пока будем решать со скрипом пружин. Погнали. Прям хорошо слышно и чувствуется, что вот здесь вот прям какая-то вибрация. Треск такой. Неужели опорник у кранты? Ну так, ребят, все, я вот открутил стойку полностью. Как это делать, думаю, вы уже знаете. Если что, ссылка будет в описании. Или где-то сверху в подсказках, смотрите. Сейчас вот стойка упала. Вот на опорнике вот там видно какая-то вот стружка. Сейчас вытащу, посмотрим поближе, что это за стружка резиновая. Откуда она? Походу этот весь опорник покромсала. Хотя может быть вот откуда эта стружка. Потому что чашки-то стоят другие. Возможно отсюда эта стружка. Что, неужели опорник у кранты? Сейчас посмотрим. Так, что у нас здесь? Опорник надо снять. Ну походу здесь опорник у кранты, что ли. Вот он клинит. Нормально не вращается, его прям заклинивает. Возможно, из-за этого и идет вот этот хруст. Сейчас раскручу стойку, посмотрим. Также не забываем стягивать пружину стяжками. В принципе, опорник в хорошем состоянии, не шумит, ничего. Ему тут всего от силы полгода. Так, в общем, раскрутил я пружину, снял стяжки, и смотрите, что я заметил. Вот эта пружина у меня какая-то кривая. Она прям вот так вот изогнута. Вот, я думаю, это видно. А вот от B3 пружина, она более-менее ровная. И тут по площадке, что заметил. Здесь вот видите изгиб. У нее он вот так вот под углом, сколько там, градусов 30, наверное, вообще завернуто. И смотрите, здесь какая площадка ровная у B3. Что это? Это у нее верх, а это низ. Вообще, по-моему, одинаково, вроде как. Разницы нету, я так думаю. Визуально одинаковые витки, но все равно, что здесь площадка ровная более-менее, что здесь относительно, ну, немножко есть, да, вот наклон, но не такой, как здесь. Здесь вообще завалено. Сейчас сниму со второй стороны специально и посмотрю, как там. И будем что-то решать. Я не знаю, или буду пилить, или вообще поеду поменяю. Потому что так ездить невозможно. Так, ну вот, народ, снял я свои пружины обе. Для сравнения их рядом поставил. И что я заметил? Вот это слева, то, что это вот моя водительская. Обе кривые. Вот эта правая, она немного выше визуально. И вот так, думаю, видно. Сантиметра, наверное, 2, может быть, есть. То есть они обе какие-то поведенные, кривые, согнуты на одну сторону, согнуты. И вот такое ощущение, что у этой то ли кольцо меньше, то ли что, то ли вот этот виток верхний немножко сюда вот больше согнулся. И я так думаю, из-за этого и идет скрип. Опорник, получается, зажимает. Он неравномерно идет, то что пружина неровная, стоит вся с перекосом. И опорник зажимает. Так я снял, опорник крутится свободно в руках, ничего его не зажимает. А когда вот именно стоял он на машине, его почему-то зажимало. Ту правую сторону я посмотрел, пока не разобрал, стойку покрутил, он крутил свободно, его ничего не зажимал. А вот именно налево его зажимал. Я так думаю, это конкретно из-за пружины. Больше здесь очевидно нечему. Опорники в хорошем состоянии, оба одинаковые, не просевшие. Брал я дорогие, в принципе, Лимфердер. Фирма хорошая. Вывод один: нужно менять пружины. Сейчас поеду на разбор. Буду ставить другие пружины, дальше посмотрим. Вот, я уже съездил за пружинами, купил другие, бэушные. Там, кстати, на разборе обнаружил, что по вот этим по виткам они есть разные. Вот эти 7 витков, получается, вот если так посчитать, вот раз, два, три, 4, 5, 6, 7. Есть еще 8-витковые, то есть они чуть-чуть выше на один виток получаются. Такие есть. Я взял у себя на 7 витков. Сейчас будем их ставить. Хочу покрасить картриджи, вот они у меня стоят. Мой картридж такой он весь старенький, страшненький. Пока его снял, думаю, заодно и покрашу его. Так, стойки подготовил я под покраску. Щеткой прошелся, их почистил. Теперь обезжириваем.
Обезжирили теперь, чтобы вокруг пыль не летела, надо водой все залить на всякий случай. Вот, кстати, купил баллончик совершенно новый, а он ни хрена не красит. Думал, вот этот колпачок забитый, поменял, нет, нифига, вот эта фигня сама не работает. Короче, давления нету, поэтому он его не брызгает, видимо. Благо есть краскопульт. Сейчас сделаю здесь отверстие, вылью эту всю краску в краскопульт и будем им красить. Вот льется как под напором. Уже собираю стойку. Потихоньку пружины пыльнул, стойку пыльнул, покрасил, так вид приобрел. И, короче, делаю вывод, что походу зря я ездил за пружинами, потому что приехал, взял другие, посмотрел, какие все были на разборе. Они все такие какие-то кривые, повернутые, именно от B4. А у B3 они немножко поровнее. И, скорее всего, сейчас вот вытащил гайку. Прежде чем закручивать, обратил на нее внимание, и вот у нее видно заусенцы торчат. Скорее всего, и вот именно из-за них и клинил подшипник, и получался скрип. Эти заусенцы, получается, распирали подшипник и, видимо, не давали ему нормально крутиться, и получался, скорее всего, скрип. Но сейчас, раз пружины я уже взял другие, поменял их, покрасил. Вот, сейчас эту гайку возьму, обточу, заусенцы эти уберу, их видно, вот они какие торчат. И поставлю, и буду собирать, смотреть, чтобы обязательно крутился подшипник и не клинил. И все, соберу и проверим. Самое главное, здесь проверил, теперь ничего не клинит. Гайку обточил, вот эти заусенцы убрал с двух сторон. И там все проверил. Установил уже одну стойку. Все собрал. Помыл суппорт. Здесь у меня какие-то колодки стоят, они вообще сыпятся, страшно. Пылище постоянно, и весь суппорт черный, диск все время черный. Какие-то хреновые попались, что ли. О, кстати, ребят, на ошибках, говорят, учатся. Никогда сюда не ложите ничего, никакие болты. Я пошел обедать, положил сюда болты и начал закрывать капот. И что вы думаете? Отломил вот эту хрень. Вот здесь, которая стояла, вот она. Вот этот газовый упор. Приходится его ставить. Не знаю, попробую, может его, если он не каленый, может его высверлю и как-нибудь обжать. А если каленый, может, приварю. Также здесь вот что я еще сделал. Здесь, кстати, у меня не было вот этих резинок. Я вот сделал себе, нашел резину. Пока клипс у меня не хватает, там сверху ставил от дюпель гвоздя пластмасску, саморез вкрутил, пока держится. Завтра клипсы куплю и все сделаю. Здесь так хомутами стянул, но уже хоть меньше будет туда в грязи попадать отсюда, из-под крыла. А то вообще, считай, ничего не было, страшно. Все, сейчас устанавливаем стойку и будем проверять. Так, ну все, стойки я собрал, все поставил. Сейчас будем запускать двигатель, смотреть, будет скрип, нет. Так, пробный запуск. Двигатель запущен. Слышно, как воет насос ГУРа. Я уже попробовал. Все, тишина, никаких скрипов. Все отлично. Вот осталось только победить насос ГУРа. Вот так вот. Одна проблема решена.